Выезжаю с Белой Калитвы. Стелла, сейчас покажу. Белая Калитва. А пленку натягивал. Да, в первой половине дня солнышко так слепило, как раз ехал на солнце с дома, когда выезжал. Слепит солнышко, взял, натянул пленку и ништяк. Сейчас надо будет снять. Уже что-то пасмурно стало, метель уже какая-то была. Что-то погодка сегодня не айс. 13 декабря, пятница. Пятница 13 сегодня. Господи, спаси и сохрани. Конь там стоит. Апостамент. Был я на шиномонтаже сейчас. Вот еще одна Стелла, кольцо. Ну, всем белокалитвинцам, привет и пока. Всем мира, добра, удачи, здоровья, пожелания мои. Ну а был я на шиномонтаже. Вот. Поменял колесо переднее правое. Ну, кто знает, тот знает, потому что я когда в Липецкой области по туману цепанул, на дороге валялась какая-то рессорина или швеллер, что-то какая-то железяка. Вот, как раз такой туман, не туман, жмычка была. Вот. Вижу, начал уходить, и как раз слева фура была. Но это как всегда, либо кочка, либо это, сразу сюда фура слева. Ладно, не суть. Короче, с этой покрышкой, вот, вроде, ну, заехал там на одну шиномонтажку, на другую. Шиномонтажники сказали: езди, не бойся, трасса не порвала эти нитки. Ни шишка, ничего, ну надрез был. Ну, короче, шеф сказал тоже, думал, ну, шеф принял решение менять на новое колесо. Вот, поменяли одно, ну, потому что недавно летом ставили передковы, ну, в круг, и зад на этой машине менялась резина в круг. Летом, ну, еще левая покрышка нормально, ну, не суть. Короче, вот одно меня беспокоит. Диск, смотрели на балансе, диск ровно все крутится четко. Одели покрышку, она вся вот так вот опляшет. Хотя покрышка 24-го года, середина, ну, в середине где-то сделали, не помню, какой месяц. А, неделя. Короче, летом, в середине лета, по-моему. Ну, свежая резина еще. Вот. И она вот так вот опляшет, блядь, короче, 450 грамм снаружи, 250 снутри. Мы ее там и крутили. Я часа, наверное, 2,5 был на этом шиномонтаже с этим балансом. Мы его и прокручивали, эту резину. И грузиками туда-сюда там передвигал, вылавливал он 0. Короче, не знаю, ну, может, поездию, пока резина свежая. Может, она выровняется, подсядет. Вот сейчас вышел на трассу, еду 70 километров, ну, со скоростью 70. Пока еще ничего не бьет, не колотит. Ну, посмотрю, что дальше будет. Ладно, а сейчас я вставлю видео, как я там на шиномонтаже был, короче.
всякое такое. Ладно, подписывайтесь на телеграм-канал, на группу ВК-сообщество. Тоже ссылку скидываю там в описании. Ну, кому интересно, подписывайтесь. Так, а я еду Белая Калитва, Невиномысск, Валберес. Но этот груз еще с Москвы едет. Ну, кто знает, тот знает. Короче, как-то так. В Белой Калитве вчера выгрузил догрузик, который был в Ленинских горках. Он выгружался в Белой Калитве. А основной груз едет на Невинку, на Валберес. Ладно, всем приятного просмотра. На шиномонтаже в Белой Калитве. Меняю покрышку, короче, баллона. Колодки. Колодки еще процентов 60-70 ездить можно. 30-40% износа. Смотрю, на подходе сайлентблок надо будет. Вот этот поперечной тяги. Почистил сейчас тут ступицу это. Короче, чё, покрышка резаная была. Немножко порез там был. Но ни шишки, ничего такого не было. Просто верхний слой как поднарезало. Ну, долго думали, что на монтажнике говорят. Да ладно, типа, можно ездить. Вот. Ну, короче, что-то, не знаю, как-то я очково ездить с таким баллоном. Ну, шеф сказал менять. Менять и все, от греха подальше. Я думаю, правильное решение. Ну, поменяем одно, потому как летом левую сторону меняли там. Сейчас я покажу, где этот порез был. Вот он. Вот оно тут, ни шишки, ничего. Ну, довольно-таки глубоковато, но ни нитки, ничего не задето. Вот. Так, протектор еще. Новое колесо. Подбивает немножко резина. Диск сам заебись. А резина подбивает, пляшет. Вот на этом, на левом колесе 50, бля, шумно, 50 грамм. А снутри не знаю сколько, ну нормально, зато тут, короче, 450 на 250. Хуй знает, буду надеяться, что прикатается, блядь. Выровняется, потом еще раз отбалансировать. Подсядет, хуй знает. Сама резина 24-го года, середина там, лето, хуй знает. Когда ее сделали. Метель начинается в Белой Калитве. Ветровые электрогенераторы, или как они там правильно называются. Вот здоровые. Так со стороны смотришь, ну небольшая там эта мельница, блядь. Бля, близко как подойдешь, нать она здоровенная. Эта штука, короче. Ну, порядком крутят. Нормально. Бывает, едешь так, медленно крутятся. Бывает, некоторые стоят просто. Это что-то, смотрю, все интенсивно так крутят.
Короче, остановился я вот за Лиховским мостом, вот столовая, помпончик или какая-то шляпа, не знаю. Метель такая. От Белой Калитвы я отъехал от шиномонтажки, так, до Лиховского 45. Ну и тут пар. Короче, да, я так и делаю. 50 километров после шиномонтажки проезжаю. Просто надо не полениться. Остановиться, проверить колесо, протяжку. Потому что сейчас после шиномонтажа она подсела. Диск там, резина, то все. Вот. Через 50, потом через 150, потом уже делаю, ну как и все, протягиваю там раз в неделю, раз в 2 недели, ну когда как. Короче, снежинка попала на камеру. Баллонник, монтажка и кусок трубы. Ну я так делаю. Пускай там шиномонтажник хуй в ухо вкручивает, что у него тут пистолет тянет там самый лучший в мире. Ну, лучше это проверить, блядь. Вот. Так, ладно, протягиваю. Погодка на Владимировке. Сейчас нахожусь. Короче, снежок так засыпает. -3 показывает, снег идет, и асфальт укатывается. Смотрю уже, как такой накат идет. Ну, по рации ребята говорят. Рация, танкетка болтается. Говорят, после шахт нету снега. А здесь, как всегда, аномальная зона какая-то. Ну вот, снежок и сразу ДТП. Профессионалы, гонщики. Все куда-то спешат, блядь. Пожалуйста. Расколотил машину. Он 10-тонник аж, блядь, улетел туда. Отбойник снесли. Снесло. Так что берегите себя, соблюдайте скоростной режим по такой погоде. ДТП за ДТП, блять, вот выпал снежок на юге, и вот все, пожалуйста. Гонщики, все правильно, так и надо. Надо только еще побольше гонять, чтоб вообще тогда. Не знаю, куда вы, ребята, летаете? Ёбаный рот, блядь. Батайск проехал, рынок Орел. И вот это, как это, платка, я не помню, Самарская, да, если я не ошибаюсь. Скоро будет. Ладно, не суть, он такая. На камеру-то не видно, метель такая. А я шахты проехал, и метель перестала, прям нормально так, и дорожка, но асфальт мокренький был. Ну, тем не менее, ехать можно спокойно. 70-80 катился. Вот.
220 рублей. Третья категория. Честно сказать, я и навигатор еще не забивал. Но я и не собираюсь сегодня заезжать на Валберес, потому что я даже не знаю, во сколько я приеду. Ну, короче, время у меня с 12 часов вот ночи. Сегодня у нас 13 число, значит 14 числа у меня пропуск на Валберес. Но я на него заезжать не буду, я не знаю. На посту, наверное, стану. Как этот пост, я уж не помню, называется. Ой, быстро хотел сказать. Ну, от Невинки недалеко. Вот, я там частенько ночевал, тоже когда на Валберес ездил. И так же делал. А почему? Потому что заедешь там в первом часу ночи, и надо будет сидеть, если вдруг меня, ну, не будет это, моей машины, номера, куда заезжать, ну, подъезжать, на какой пандус. И буду сидеть как дурак, блядь, до утра может, а может и нет. А может, до обеда буду сидеть всю ночь, полдня смотреть на этот экран. Да ну и нафиг, тем более столько проехать, я даже не знаю, сколько тут, километров 500 от Белой Калитвы до Невинки. Короче, я вот так вот и делал, становился на посту, а там, не знаю, километров сколько, 20-30 до этого Валбереса. Заехал с утра со свежей головой, и все, сиди, смотри на экран, жди приглашения, на какие ворота становиться. А то я так уже раз попадал, ну только не здесь, а по-моему с Костромы или куда-то это, Подмосковье. Блядь, а как это? Углесталь или как она там? Не, ну ладно, не суть. На тот Валберес. Приехал ночью и сидел до самого утра там. Глаза закрываются, не могу глаза открыть. А надо сидеть на экран смотреть, ждать приглашения. Так что теперь дураков нету. Делаю похитрее чуть, как мне удобно, типа того, что Краснодарский край только зашел. Ну, весовая, о, вот он. Все правильно, правильно, надо побольше гонять, побыстрее еще. Пиздец какой-то. Метель идет только в Краснодарский край. Заехал. Вообще что-то жесть. Метель такая. -2 показывает. Гололед и сверху снегом присыпает. Под низом гололед, перемет снегом. Ну, на камеру-то непонятно, что не видно так. Так вообще. Лед и сверху снежок. Вот так и катимся. Терминал оплаты, станица Павловская. Хочу передать привет Евгению со станицы Павловская. Хочу тебе пожелать всего наилучшего. Ну и как всегда, крепкого здоровья тебе, Евгений. И хочу сказать тебе спасибо, то что в Ютубе смотришь
ставишь лайки, пишешь комментарии, тоже там подсказки, советы. Все, спасибо тебе большое. Кропоткин. Подъезжаю. Добро пожаловать. Ну, погодка хоть наладилась, хоть метели нету, и асфальт такой более-менее суховатый становится. Погодка все равно -2. Ну, небольшой морозец. Забил навигатор. 146 километров, 2,5 часа прибытия. Кто из Кропоткина меня знает и не знает, всем большой привет. Всего наилучшего. Город Армавир. Не сфокусировала, наверное, камера. Ну ладно. Слева на горизонте город Армавир. Я приветствую тебя, город Армавир. Всем армавирским привет. Вот, есть у меня тут, как бы так сказать, в Армавире, ну, очень дальние родственники. Как-то общались, но сейчас не общаемся уже давненько, но все равно передаю вам привет. Да и так, кто меня знает и не знает, и все. Что он сказал? По рации, что-то я не понял. Ладно, кому там привет? По рации, это самое. Кого знаю и не знаю, всем огромный привет передаю. И так, как всегда, с наилучшими добрыми пожеланиями. Дорожка, асфальт сухой, погодка -1. Ну чё ж, зимушка, зима. Уже чё, декабрь месяц. И так в этом году погодка балует. Ну а мне осталось до Валбереса 83 километра, 1,5 часа. Что-то так долго, много времени показывает. Вспомнил Успенский пост. Такой злоебучий, как все говорят. Вот. Ну, конечно, время уже поздновато. Наверное, там карман есть. Прям, ну, на посту там и такая забегаловка, магазинчик. Можно сигарет купить, водички, колбаски, пирожков, кофе там, ну, такое. Вот. Думаю, конечно, там бы стать. Просто на Валберес ехать там нигде не станешь. На обочине где-то тоже как-то такое себе. Не знаю, там, по-моему, где-то есть стоянка платная. Ну, что-то я не знаю, короче. После Успенского поста до Невинки. Кто-то мне как-то говорил, но мне как-то не приходилось. Я всегда на посту ночевал. Вот. Ну, посмотрим. Будет место, стану там на посту. Вот. А завтра высплюсь и утром поеду заезжать на Валберес. Ну а вот и такая основная, видимо, стела города Армавира. Вас приветствует грузовой круглосуточный шиномонтаж.
Так, ну все, я припарковался. Невинский, говорю, пост. Как он, блядь? Успенский пост. Ну, справа тут КамАЗы в ряд стоят. Контейнеровозы. Конечно, я, наверное, так зря стал. За ночь сюда понаставятся всякие, ну, машины. Вот там, короче, пост. Вот. Время что у нас? 22, пол 11. Ну, смысла нету ждать 12 часов, потом ехать в 12:00 1 минуту заезжать и сидеть до обеда, смотреть на экран. Возможно, и такое. Вот, сейчас что, ужин. Вот. Думаю, как проснусь, так проснусь. Спешки нету, обратки пока нету. Неизвестно, что пока. Короче, такие дела. Ладно, буду отдыхать. Что, и так я сегодня во сколько? С Калитвы, наверное, часов 12 выехал. Да не, где-то в час дня. Часа 2,5 я только на монтаже пробыл. Тоже с утра то все, пока собирался в рейс. Вот. Ну, ладно, что. Будем отдыхать. Вот еще, я когда уезжал туда с Калитвы, за этот пост говорил, что от поста недалеко. Вот, я не помню, по-моему, я сказал километров 20-30. Ну да, вот оно и есть. 30 километров. Полчаса осталось. Утро следующего дня. Проснулся в 6:30. Пока обход, чай, кофе. Рацию выключил. Вот. Да, осталось мне тут до поворота на заезд в Валбересу 8 километров. Снежок идет прям. Подзаметает. Нормально. Погодка -4, -5, вот так колеблется. Ну, 4-5 градусов. Прибытие ровно 8:00 на Валберес. Заеду, ну, посмотрю как. Быстро, не быстро примут меня. Заехал на территорию Валбереса. Подъехал, номера протер тряпочкой хорошенько, чтоб читаемые номера были. И подъехал к шлагбауму. Шлагбаум открылся. Ну, это уже хорошо. Так, а где вот мне встать? Поверните направо. Чтобы напротив экрана. Тут легковушки. Вы приехали. Так, ну вот он экран. Ну а чё толку? Тут, блядь, все в легковушках. Так, моих номеров не видать пока что.
Есть где-нибудь найти место. Кстати, я вот тут как-то попадало мне частенько какие-то 4-е или 5-е ворота. Выгружался. О! 300, мой номер, 6-е ворота. Нормально. Шестые ворота. Ну да. А где у нас 6-е? Ха! Опять мне, да, попадает. 4-й, 5-й. 6-е ворота. Ништяк. Ладно, паркуюсь. Выгрузка пошла полным ходом. Приехал на юга, вообще заметает. Понятно, да, на камеру не видно. А вот так, да, если сбоку посмотреть сейчас вот. Вот это на югах я. В Москве такого не было. Да не, ну то циклон пошел, но и в Москве сейчас заметает. И везде, по всей стране что-то снегопад пошел. Вот. Ну, выгружаюсь. Он кричит: воды ты, воды ты. Так, ну, меня выгрузили, груз принят. Все хорошо. Я вот там, где они, вон они, вот они, 6-е ворота, на 6-х выгружался в воротах, вот. Отъехал я сюда напротив, встал кофейку попить, попил кофеечку, вот, да, кабину мне надо залазь. Кабину надо мне поднять. Что-то антифриз у меня подкапывает. Вот, но я не знаю, тут на территории, наверное, же нельзя у них поднимать кабину. Еще предъявят. Бывают же такие территории, что могут и предъявить, что типа там ремонты, масло накапал, то все. Я вот года 3-4 назад тут выгружался РЦ пятерочка. Тут вот неподалеку. Вот выезжаешь сейчас и налево должна пятерочка быть. Я когда на этой пятерочке выгружался, этот Валберес был в процессе стройки. Тут бетон заливали, каркас тут крутили. Валберес еще не на ходу тут был. Так что, думаю, там где-нибудь возле пятерочки на площадочку стану. Там подниму кабину, посмотрю, может где-то хомутик попустила или что, или может патрубок что-то. Ну, короче, надо смотреть. Я утром встал, зумер у меня сработал, раз под машину. Ну, смотрю, ну такое вот пятно было антифриза. Видимо, он подкапывал. Ну, зумер — это уровень антифриза в этом бачке. Вот. Погрузка у меня 17 декабря в городе Таганроге. Ну вот надо как-то до Таганрога перебежать с Невинки. Обратки пока нету.
А тут еще сегодня суббота, завтра воскресенье. Хрен знает, найдет ли что шеф, не найдет. А он сказал, не найдется, пустым поедешь. Короче, такой вот расклад. Все, Валберес меня выпустил. Пока-пока Валбересу. Спасибо за гостеприимство. Быстро, четко, выгрузка. Да, и на этот раз у меня Валберес вот этот на Невинке вообще все четко. Вот сколько тут бываю. Блин. Один-единственный, наверное, Валберес, который вообще мне нравится изо всех. Ну, в принципе, в Краснодаре это неплохо. Вон она, да, пятерочка. Да, так и есть. Да, года 3-4 назад тут я был. Тоже приехал на выгрузку. С Москвы привез, блядь. Журналы, знаете, на кассе там вот в пятерочках, магнитах лежат журналы. Там колбаса, там ну такое, там печенье, салфетки, реклама как типа того. И вот я 3 тонны журнальчиков таких привез. А тут хоп и пересменка у них. Ревизия, ой, пересменка. Ревизия была полностью этой РЦшки. Вообще такая жесть. И я тут 3 суток. Принимали только такое: колбасу, зелень и все. А так тут все стояли. Тут даже, по-моему, в новостях, по-моему, даже это показывали. Тут что-то такой кипиш был. Что это? Больше 200 машин тут было. Тут, блядь, вся Невинка была забита. Все проулки. Люди жалуются. Фуры эти понаехали тут. Все улицы поперегородили. Ну а что, поток машин идет. Вот, а людям-то надо, ну, водителям куда-то становиться. А куда? Погнали там под заборами у людей. Не знаю, где. Вот, что, нормальное место тут, 100%. Никто ничего не предъявит, не скажет. Сейчас надо переодеться. Подниму кабинку, посмотрю. Стану. Ну а чё, ребят, какая романтика, да? Поднял я кабину. Минус 4-5 с ветерком. Короче, не пойму, либо с этой трубки, но эта трубка идет на компрессор. Обычно она, ну, с завода под мозгами сюда идет. У меня на прошлом Мерсике тоже она текла, эта трубка. Но она стояла за мозгами. Я как-то сделал, тоже мозги отодвигал. Ну, сделал как нормально. Год прошел, она опять потекла. Тут, видите, ее просто обрезали и кидают в круг. Вот я не пойму, либо с-под патрубка вот этот хомутик сейчас я подтянул, вот не пойму, может быть из трубки, но сейчас хер его знает. Сейчас попробую запустить мотор, чё ну как, может на заведенном. Не, ну хотя довольно-таки этот хомут нормально подтянулся. Сейчас надо опять пролезть, поподтягивать хомутики. Короче, попротер я сейчас тряпочкой вот тут все. Сейчас хочу запустить мотор и посмотреть,
откуда что на. Так, сейчас зажигание надо включить. Так. Ну не знаю, буду надеяться, что хомутик, не трубка. То у меня трубки с собой нету. По-моему, тут 10-я, по-моему, трубка тут стоит, я уж не помню. Вот. Фух, блин, от вентилятора. Не айс, мороз -4. Я над вентилятором постоял аж это. Короче, сейчас запустил. Смотрю, отсюда вот секет с-под трубочки. Отрезать и насадить трубку. Ёбаный рот. Блять. Ладно, хуй делать, надо делать. Сливаю антифриз в канистрочку. Блять. Ветром сдувает. Обрезал трубку. Сейчас там скапает. Сейчас горелкой буду греть, да одевать. С этим компрессором постоянно вот эта трубка мозг ебет, блядь. Так, ну все. Нагрел горелкой. Насадил сейчас хомутиком. И все. Подразлил антифриз, конечно. Ну, что делать. Ладно. Да вот, сейчас сижу в спальнике, монтирую видео. Вот. Думаю, сейчас такую, эту, как ее звать, оконцовку сделать по этому рейсу. Вот. Хочу сказать спасибо шефу за такое принятое решение. Все-таки правильное, грамотное, разумное, здравое решение. Поменять было колесо на новое, на то, что опасно было ездить. 50 на 50. Может и хлопнет, а может и нет. Конечно, правильно, правильно. Но одно вот это вот беспокоило, то что 400, ну полкило на одной стороне, на наружке висело грузов, висит. На внутрянке 250. Ну вот проехал километров 500, ничего такого. При любой скорости, ну до 90, да, было до 90 я проверял. Вот, ни биения, ни тряски, ничего, все четко, все нормально. Вот, по поводу трубки, да, горелкой как бы, ну это можно в полевых условиях, да, ее нагреть, поменять. Кипятком, как-то я не знаю, пробовал еще на прошлой машине менять тут эту трубку на компрессор. Ни хрена у меня не получается, там 3 этих, ну на штуцере 3 этих
как они там, бордюрчика таких вот надо насаживать. 1-2, все, 1-2, все, никак не могу, она заебается, ломается трубка. А горелкой так, на далеком расстоянии нагреваю, ну, уже руку набил, нормально насаживается. Не знаю, по приезду домой поменяю трубку, наверное, феном. Дома у шефа есть фен. Короче, феном нагрею, да, поменяю. Ладно. Ну, все равно надо будет. Тут автомагазин недалеко для грузовых машин. Надо будет, наверное, завтра заскочить, взять пару метров трубки. Пусть в машине будет вот так вот. Не дай бог опять это, если она начала уже, эта трубка, в одном месте начала ссать, она в другом где-то пробьет ее. Ну и нахер. Короче, 17 числа у меня погрузка в Таганроге. Вот. Стою я сейчас в Невинке. Вот как-то надо перебежать с Невинки до Таганрога до вторника. Сегодня суббота, вечер. Остался я здесь между Валбересом и Пятерочкой. Ну, тут стояночка такая, площадка. Коллега с Уфы тут стоит. Общались с ним. Вот, днем еще. Так-то что. По поводу фуристов, ребят, да и хоть газелисты, хоть фуристы, хоть пятитонники, хоть 10-тонники, легковушки. Ребят, не гоняйте, берегите себя, берегите других участников, кто едет так же, как и вы. Вот. Включайте зимний режим. Осторожно, держите дистанцию. Понятно, можно и при 40 километров, ну, при 40 скорости тоже ДТП сотворить. Ну, тем не менее, надо быть аккуратней. Все, берегите себя. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, кому интересно, на телеграм-канал, ВК-сообщество. Что-то вот YouTube тоже, я вот смотрю другие ролики, там, ну, других там ребят, тоже виснет все. Короче, по ВК включил и смотришь, а по YouTube урывками смотреть там всякое такое. Вот. Все, ладно, всем покедова, всем мира, добра, удачи и крепкого здоровья. Все, покедова.